Итак, ребят, всем привет! Вы на канале Морик. С вами Егор. Хотел бы вам порекомендовать канал очень позитивного парня. Называется Александр Стивкин. У Александра очень крутые ролики. Он катает на мопедах, тусит с друзьями в разных ночных клубах. Канал очень позитивный и прикольный. Видно, сразу парень делает свои видеоролики от души. Канал только развивается, ну так же, как у меня. Так что хочу его поддержать, чтобы на его канал хотя бы 50-100 человек пришло. Пожалуйста, кто может, расскажите своим друзьям. На его канале выйдет тоже видеоролик про меня. Всем спасибо. А теперь видеоблог. Поехали. Так, ребят, всем привет, это мой новый влог. С вами Егор, вы на канале Морик. Сейчас, короче, иду к Кириллу. Как вам Versus Джарахов и Ларин? По-моему, прикольно. 15-й год, Короче, смотрите, не переключайтесь. Поехали. Рэперы говорят, что блогеры лезут к ним в рэп. Сука, я не согласен с этим. Йоу! И каждый рэпер лает, что он крут, но они лезут. Все, ладно, иди. Че к девочкам пристаешь? Можно машину выбирать девочек? Нельзя. Сколько час стоит? Ну, сейчас денег что-то нету. Сам сказал, что болезнь проститутка. Бля, когда вот так что нажимал, мне не видно. По 3 пальца. Успел. Круто. Нет. Если ты не успел, тебе было бы больно. Я знаю. Как ты доебался до моей руки? А ты готов кого-нибудь отпиздить за нее? Тебя да. А вот его. Ты помню, тебе Кстати, типа... Алтын сказал, что он всем придет. Круто. Ему надо 2 сотни, он сказал. Круто. Как ты снимаешь? Для влога. Вы влоги типа делаете? Да, 1К подписчиков. Канал Морик. Пропиарьте, короче, эту бабу. Сними. Вот и во влоге будешь, кстати. Все, пошли. Мы опять на заброшке той же самой, где Егор был, где он как раз таки нашел тут маньяков, вот. Ну, видел, типа, там, наркоманов, маньяков, я хуй знает кого там. Вот, мы на той же самой заброшке, только теперь днем. Вот, сейчас будем тут еще смотреть. Вот там, кстати, еще вон, видите, гараж есть. И, кстати, Егор сказал, что его тут друг видел. 2 года назад тут были, короче, трупы в подвале. Вот. 2 трупов. Да, 2 трупов. Короче, в подвал мы не сможем спуститься, там куча воды, одежды, мусора. Там нереально пройти. Вот так что мы не сможем их найти. Если, короче, Тима нас подождет, то мы с тобой выйдем. Не, блядь, там воды дохуя. Подождешь здесь где-то? Там воды нету. Там дальше она. Мы зайдем с тобой, если слышишь. Пойдем тут посмотрим. Там же, если они трупы, Они же... Зачем мертвецов боятся? Да я не про это, там воды дохуя. Ну что, тут давай пройдем. Давай тут просто пока. Вот. Покажи, что здесь. Здесь, походу, шахта вековая должна быть. Вот, наверное, да, там шахта. Вот. Ну, тут не видно, но так далеко. Вот. Ох, ну это какой, Егор, этаж? Вот, в общем, ребят, 4-й этаж. Тут, смотрите, куча просто дырок. Очень много. То есть вот, проводите, блядь, легко. Вон, вода отовсюду капает, наша весна, снег тает. О, смотри, даже что-то, слышь, кто-то даже свой ВК оставил. Чего? Даже...
vk.com IO1 дно. Вот. Тут видите, даже он, знаете, тоже типа опасный. Вот. И даже, может быть, ребята, мы сегодня наткнемся тут на наркоманов еще раз. Вот я пока что не знаю. Самое опасное это именно вот этот этаж, потому что тут нету выхода назад. Тут смотрите, вот только вот туда вот, и все, тут больше нет лестницы. Может, на саму крышу подойдем? Вот, народ. Все, пойдем дальше. Вот тут, кстати, Пока можно же снимаем, мы сейчас включимся, что-нибудь интересное найдем, включим. дрова хоть какие-нибудь. Ну, либо газеты, я не знаю. Если что-то найдем. Только если сыр. Нет, ну можно найти газеты, кстати. Короче, найдем какое-нибудь топливо, вот. Включимся. Все, пока. Пацаны, в общем, вот костер мы сделали. Бля, пиздец нахуй. Вот. Блять, пиздец, кстати, жарко стал. Надо еще идти. Ёб твою мать, дай палку, дай палку. Слышь, Егор, подойди сюда. В общем, как-то вот так вот. На заброшке костер. Короче, ребят, вот что встало. Вот все тут уже обуглилось практически. Ну что, Егор, что скажешь? Егор, что скажешь? Вот смотрите, блядь, тут прям дебра. Нахуй, да, свалка. Гори, ясно. Что мне показываю? Can it go to